Я вот перед вами, друзья, в таком виде. Вот извините меня, но мне говорили, что укулеле страшно несерьезная гитара. А у меня вот такая укулеле, и чем меньше укулеле, тем она менее серьезная. У меня самая маленькая укулеле, укулеле сопрано. Я на ней потренькал, песня родилась. Ну, дай-ка ее запишу. И когда вот я начал готовиться, я понял, что тут не надо ни костюма, ни галстука, ни пиджака. Даже футболку не надо. Вот так вот надо выступать. И я сейчас пою. Укулельская. Говорят, это признак дурачины, а оно у меня без причины.